Всем привет. Всем привет. Сегодня я сниму видео, что хранится в этой коробочке. Эм, просто у меня такая программа, если я поворачиваю влево, вправо, у меня тут лево. А если я налево, то у меня направо. В как-то так буду уже странно держать. Видите, вот такая коробочка. Тут самолетик нарисован. Вот. Эк, вот самолетик. И обязательно написано Transair. Вот, наоборот, отсюда вот так, Такой, такая коробочка. Сейчас, я, я не знаю просто, что Сейчас снимаю. Сейчас время 22.32. И я не знаю, что снимать. Но ну, мне охота снимать, но я не знаю, что снимать. И нашла эту коробочку. Нам ну, давали в самолете, пока я спала. Когда мы едели... Ой, ой едели. Летели не гиби вот я ее открыла. Тут я подписала коробочку. Катя МСС. Это значит Катя Музыку Сергеевна. Где у меня карандаш? Сейчас я вам... У кого такая попадалась, кто уже... А, как Металл. Наверное, вот такой вот карандаш попадался, и вы очень многие не поняли, как им пользоваться. Например, вот вы черный пописали, не хотите его писать, хотите розовым писать. Потом засовывайте просто снизу черный вот так давите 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 вот и все он засунулся с розовым розовым также так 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 сейчас не зеленый станет а черный ладно давайте вот тут есть еще один копчик я некоторые карточки, пазлы, всякие домино уже вырезала. Вот они лежат вон там. Я их не буду показывать, потому что они рассыпятся. Их там куча штук, наверное, где-то сто, может. Ну да, уж так пошутила. Вот столько карточек. Некоторые задания не сделала. Вот, в общем, там эти карточки лежат, которые показывала. задание вот такое. Читать задание можно внутри. Ой, внутри как бы наверху. Сейчас я вам прочитаю. Какого дома нет на плане? Вот план. Вот план, вот дома. Как бы уже все, все, все. Можете решать передачи. Там еще одно задание. Я, я, разгадала слово, я вот тут написала незаметно. Зеленым цветом. Вот так, не, не, очень хорошо просто. Писал на мягком. Под, подставь место значков буквы, букву, я прочитаю, что написано на свитке. Значит, видите, тут как слово, и тут э, вот эти значки, какую букву обозначают. У меня Лучше слово не буду вам его показывать но это радостное слово тебя э, хвалит. а дальше тут э, было задание нарисовать. нарисую зайчонка. я никак не умею зайчика рисовать так что нарисовала так. травка сам зайчик или небо. кстати Слоненок выступает в цирке за его для номера. Я приняла раскрашивать, но я слоненок сам уже раскрашенный в серый. Я начала вот эту штуку раскрашивать поставку я так и называю. Там есть такое задание с как? как там палочками, спичками. Убери три палочки, чтобы получилось три квадрата. Надо брать три палки, чтобы получилось три квадрата. Хоть так, хоть так, хоть это один большой квадрат, и там три а, квадратика. Тут цветочки. Э, как бы я вот так перевернул, просто тут цветочки надо сделать. Найди одинаковые элементы. Вот я даже... Ну вот, да, я нашла уже. Как бы я, я, я это еще не не думала вот, вот такая дальше проще много карточек вы это, это а, для задание вот такое очень интересное вам Тут такие рисуночки. Мишка, торт, мед, кружка и телефон. Тут надо сделать. Что можно доверить охранять медведю? Я думаю, что мед, он нет, не мед. Он мед сразу съестся. Торт он тоже съест. чашку он может налить мед или что-то там такое. в телефон можно позвонить и заказать мед. Я вот сама не знаю. Наверное, телефон, скорее всего, да. Дальше тут такая... Такой, такая какая-то, И такая штука. Нарисована корова. Да, корова. Сейчас я вам прочитаю. Корова сложена из спичек. Смотри, смотрит влево. Передвинь спички так, чтобы она смотрела вправо. Всё. Тут не написано, сколько спичек надо передвинуть. Я уже знаю, какие. Вот эту заднюю сюда и две вот эти сюда, и получится тут тоже такой же хвостик. Потом. Добавь 4 прямые линии, что, что получилось. 4 прямые линии. У меня получился человечек. Ноги, вот руки. Вот по бокам тут руки, руки. и по низу там ноги. А да, вот еще. Чуть забываю переворачивать. Вот такая картинка тут написана. Начну мне брат нарисовал какого-то вот такого щенка, даже не, как колеса какие-то. Но ну, потом мне мама немножко помогла другой щенка нарисовать. И, и хорошо получилось. Найди две одинаковые матрешки. Мы долго искали. И... Нашли сейчас. В принципе, я как бы нашла три. Три, три. Ну, короче, ладно, какие-то мы нашли. Потом написано. После встречи нарисует друга. Я нарисовала подругу. Только почему-то не раскрасила. Она со странными плечами. С руки короткие, штаны длинные, кофта шея, как у жирафа, и половину волос нет. Вот, посмотрите сами. Хороший у меня друг есть такой, да. Тут есть такие ягодки, очень нам-нам-нам. Нам нам. Но их не надо есть. Где... Надо найти, где выросла ягодка. Такую штуку надо найти. В общем, где выросла ягодка. И на следующей картинке нарисуй самолет. Трансайр я написал самолет. Еги... Египтяне, египтяне, египтянок. А, самолет Египтинок. египтянок. В общем, я нарисовал такой же самолет, наверное, у меня плохо получилось. Но сравните самолет вот этот и сравните самолет мой. В принципе, похоже, да? Сейчас я вам покажу. Да, я прям так нарисовала. Только не нарисовал пляж, а нарисовал дорогу. Вообще у меня получилось, сейчас я вам еще поближе покажу. Вот. Дальше тут была инструкция, как в общем, да, инструкция. Вот, даже не инструкция. В общем, вот такая штука, там что-то написано про игру. И на заднем э, я перевернула, там было свободное место, чтобы нарисовать что-нибудь. Я написала там елочку, хотя это было лето, но я... Новый год, елка это было лето, да. я нарисовала почему-то елку. Нарисую окошки в доме. Я нарисовала так. Нарисовала и тут, наверное, найти лишнее солнышко. В принципе, они тут все э, не одинаковые. Я думаю, что по настроению, я думаю, что грустная. Да, да. Тут подбери ключ к замку. Такая штука. Я еще соединила уже. Рисую котенка. Я не умею рисовать котенка и оставила просто пустой. Ой, сколько нам еще смотреть? А? Вы запомнили первую картинку, когда я была? Я не запомнил. Вот смотрите, тут очень интересное задание. Как задача прям вот. Тут как бы домик и внизу сидят кошки. В домике живут три котелка. Серый, белый и рыжий котята с первого и второго этажа. Вы ну, все котята с первого этажа. Это же это же не рыжие, А. В доме живут три котенка. Серый, белый и рыжий. Все, пока точка там. -то. Котята с первого и второго этажа не рыжие. Значит, серые и белые живут на втором и первом. То есть на первом и втором. Белый котенок живет на первом этаже. Кто где живет? Вот я один раз решил, но забыла, да? Ладно. Нарисую маму. У меня такая мама очень веселенькая получилась, как ломтик. Такая мама. Хотя у, меня у мамы нет светлые волосы, а темные. Подберите вот лошадки. Я обвела этот кружок, вот, чтобы запомнить. И тут надо найти одинаковые плитки. Я нашла. Вот они. Мне это очень легко не досталось. Какие вот, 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 вот. цвета нужно смешать, чтобы получились такие кляксы? Вот такие. Значит, я сказала уже, нарисовала. К... Тут есть цвета синий, желтый и красный, чтобы получить. Оранжевый нужно смешать, желтый и красный. Чтобы получить фиолетовый, нужно смешать красный и синий. Да, я почему так решила? Чтобы, чтобы сделать зеленый, нужно смешать синий и желтый. Не знаю почему. Давайте попробуем. У меня тут цветная ручка есть. Синий у меня просто простая такая. Она не пишет. А, больше у меня есть карандаш. С какой там цвет надо смешать? Синий. Так. Я желтый пропустил, потому что сначала смешать синий. до желтого идти. Сейчас подождите. идем. Вот мы должны и до желтого. И сейчас мы накрасим. Да, я была права, я даже не рисовала, просто так соединила. У нас получается зеленый. Вот я красила желтым, и у нас получился зеленый цвет. Вот как бы я смешала синий и желтый, получился такой цвет. Давайте проверим другую кляксу. Это макака. Я такая. Помогите чемку пройти по желтым камешкам, вот. Так, надо, чтобы э, надо оранжевый смешать, надо красный и желтый. Значит, будет у нас только желтый. Нет, надо было сначала красный делать. Вот у нас красный. желтый я знаю, что оранжевый надо получить красный и желтый. Да, вот здесь оранжевый получился. Здесь получился оранжевый. И красный, видите, да, оранжевый получился. И чтобы сделать фиолетовый, надо смешать синий и красный. Первый у нас будет синий, и следом за синим идет красный. Так, синий. Только много синего Ай нарисовала. И красный. Да, я все правильно сделала, у нас получается. Красный. Нет, у нас немножко так фиолетовый получается, да? Ну, снизу фиолетовый и сверху красный, по бокам синий. Вот мой фиолетовый, смотрите, вот. Вот он фиолетовый. Ой. Маскака. Что я долго-долго-долго показывать? Что мне еще мне показать? А, сейчас. Сейчас я не могу сказать, на какой программе читаю. Вы уже сами видите, где она написана. Ой, зачем я бы сказала? Вот. Ладно, вы по глазам сейчас узнаете. Я, я раскрою вам секрет. Ладно, вот она. Вот тут написано. Вот она. Да, ну она не так называется. Там еще слово есть. Сейчас вы увидите себя. Ой, то есть меня, не себя. Так. Тогда Та я снимаю на планшет. Да, вот. Это там. Кто там? И это я там, да. Вроде да. Тут, смотрите, есть такие эффекты. Ладно, сейчас вы сами все увидите. Тут есть такие эффекты. Сейчас подождите, музыку включим музончик. Музончик. А, так, аудио... Ой. аудиозаписи. На недельку на вторую я наступит ночь. Так, есть такой эффект. Сейчас.

пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите свои комментарии внизу. Всем пока, надеюсь, вам это видео очень понравилось. Я постараюсь больше таких видео делать. Пока. Это наше небо, наша Родина. Проверять сейчас надо. Ай, чтобы я что не выключила. Пока, Пока всем.